как будто январь месяц. В январе такого не было у нас. Ух ты! Класс! Офигительно. Арт-бетон. Вот она. Можно сказать, готовая. Наш костер. Вот. А у нас опять зима полным ходом. Как будто январь месяц. В январе такого не было у нас. А здесь еще сегодня ночью навалило сантиметров 10 снега. Офигеть. Где весна? Где тот хомяк, бурундук или хорек, или как его там называли, который предсказывал весну. Вот такое. Сейчас пойдем на нашу кладку. Вот. А там у нас рыбачок недалеко сидит. Посмотрим. Видите, снега сколько. Пробираемся. Посмотрим, ловится ли что в него. Добрый день! Ну, ловится там что-то? Не провалюсь? Будете спасати, якщо провалюсь. О, не проти, що я знімаю? Нічого. Нічого, да. Ух ти, а окунечки є, а? Дивлюся теж ваші відео. А, ну, вот. Вот. Ловят. Ну, мне сейчас не до рыбалки, конечно. И щучка бывает. Ух ты! Класс! Ну ни хрена себе! Супер! Вот это да! Вот, окунек есть. Маленькие, конечно, но... Неужели я займусь зимней рыбалкой? Но это уже не на эту зиму, а на следующую. Вот почему. На сковородку свежую рыбку. Там чуть-чуть есть, тут чуть-чуть есть. Ну, да. Но не буду мешать. Я ушел. Все, спасибо. Думаєте, там ящичку подивіться, малесеньку щучку сьогодні. Даже такую маленькую щучку словили. Но в основном окуньки. Круто. Мне тоже нравится. Сегодня у нас ключевой момент. Начинаем отделывать стены этим арт-бетоном или микробетоном по-разному. Вот такой он у нас. Где-то его называют и просто даже краской. Вот такой. Вот пока вот так. А потом щеточкой. У нас тут и с пупырышками есть. Еще какое-то делается типа рельеф бетонной стенки. Ну и заглаживается. Посмотрим, короче. Продолжаю строить камин. А для него, кроме цемента, еще... Для кладки кирпича нужен и песочек. А где песочек? Сейчас найти под снегом, как видите. Сейчас покажу. И плюс земля-то мерзлая. А вот наш песочек. Тут его уже осталось совсем мало. Ну, для камина мне хватит. Потом для других целей еще закажем. Вот. Вот он весь. Видите? Он весь. Вот так его приходится... Когда уже эта весна будет? Это просто уже пипец. Март месяц заканчивается, апрель. Где весна? Наносил я песочка. Видите, на сегодня мне хватит. Он должен же размерзнуться. Вот какие глыбы. Как камень. Сейчас немножко расскажу о камине. Что происходит с камином. Видите, уже обкладываю вот так. Уже что-то вырисовывается. Вот это у нас будет ниша для дров. Здесь она будет, ну, не до самого потолка, чуть ниже, естественно. Ну вот сюда уже будет крепиться наша каминная дверка. Вот. Здесь я, там где кирпич обложенный примыкает близко
самой топке. Это же огнеупорный кирпич, огнеупорная смесь. Здесь обычный красный и обычная цементная смесь. Я прокладываю тут где-то сантиметровый зазор и прокладываю сюда базальтовый, вот видите, утеплитель, чтобы не так сильно вот это нагревалось. Еще что хочу вам сказать, значит, вот это для дров у меня, и вот здесь я вот так специально отступил. Для чего? Значит, вот у меня, видите, какие пазы. Это сюда будет забираться, засасываться холодный воздух. Вот он поступает сюда. И здесь, смотрите, если это будет все ровненько к потолку, здесь большой объем воздуха между этой стеной и вот дымоходом. Тут будет самое горячее в основном. И вот этот объем воздуха будет нагреваться. И сверху у меня будет выход. И вот он будет выходить в комнату под потолком. И отсюда, естественно, будет забираться. То есть у меня будет вот дополнительное вот такое воздушное отопление. Ну, то, что стены, само собой, прогреются, то, что тепло отсюда будет. И, если вы видите, вон там 4 дырочки. А что это за 4 дырочки? У кого какие есть на этот вопрос мнения? Я в следующем влоге расскажу. А сейчас бы хотел услышать ваши комментарии. Вот в эти 4 дырочки у меня заходит вот подобная труба. Пока я еще не закрепил, не сделал. Все тут уплотнится. Вот, и тут немножко удлинится. Вот, оно будет выходить сюда. Это все ж дальше заложится. Тут тоже утеплитель будет, видите? Здесь делаю еще вот такую нишу, как вы видите, чтобы потом не штробить этот кирпич. Потому что газоблоки штробятся очень легко. А у меня сюда будут идти еще, видите, трубы. Будет проводка. Вот тут у нас будет стоять раковина. Здесь у нас будет унитаз. Здесь будет ванна. Вот. И сюда ж надо подвести еще и канализационную слив. Тоже будет уходить. Поэтому вот такую делаю нишу. И потом все это сделаю. Естественно, проложится, заделается. Ну а по вот этому поводу, по вот этой трубке и по вот этим 4 отверстиям хотел бы услышать ваше мнение. Просто интересно, кто как думает. В интернете есть подобное. Я, как говорится, об этом слышал и знал, но еще посмотрел примеры. Поэтому я решил у себя это дело попробовать, так как много труда это особо не составило. Первая наша стена на кухне, которую мы делаем под бетон, арт-бетон. Вот она, можно сказать, готовая. Смотрите, как она получилась. Вот. И уже подготавливается другая стена, чтобы сделать вот такое. Видите, что сначала делается? А потом будет вот подобное. Потом наносится восковый краситель, естественно. И вот получается у нас вот такой настоящий бетон. Кто скажет, что это не бетон? Это супер получается. Здесь заложили, естественно, проводку. Понятно, розетка, выключатель и пульт для теплого пола. Первый образец у нас удался. Начало очень хорошее. Так что все дальше пойдет уже намного быстрее. Смотрите канал Трепанация. Всем привет! А сегодня у нас каменщиком работает Виктор. Уроки начинающего каменщика. И вот что мы видим. У нас уже стоит каминная дверка. У нас такой герметик. Ты уже показывал. Показывал, еще раз покажу. До 1600 градусов выдерживает. И мы этот термошнур, вот он, если видите. Вся дверка полностью проложена через вот такой шнур. И потом все это герметиком. И вот этот зазор мы еще герметиком заделаем. Коэффициент объемного расширения металла разный, чем у кирпича. И получаются потом трещины и так далее.
И вот этот герметик, вот этот шнур сглаживает вот эти все расширения, и трещин не появляется. Вот что мы уже намуровали с Виктором. Вот так. Готово. Вот такой у нас получается каминчик. И вот Виктор сейчас ломает уже дров. Мы сейчас проверим, что будет. Да, мы сейчас попробуем первую, как говорится, ну посмотреть, как будет тяга чуть-чуть. Просто там, да, посмотреть Да, тягу. но смысл в том, что там сверху у нас нет трубы. Видите, какая у нас труба? Стоит только тройничок, вот она выходит и все. Вверх ничего нету. Поджигаем пока бумагу, смотрим. Так, шибер открыт там? Шибер открыт же. Открыт. Ну, Ну пока тяга все. идет. Ну тяга пошла. Вот. Сейчас хай она чуть-чуть прогорит и потом можешь поджигать. Все. Ну вот. Вроде горит. Мы же не можем сейчас растопить сильно, потому что... Ну так вот чуть-чуть, да. Ну все, больше мы не будем. Ну короче вот так. Первая проба вроде на четверку. Вроде бы. Посмотрим. Так что подписывайтесь на канал Трепанация. Ставьте лайки, пишите комментарии. Удачи всем и пока.